В единстве фронта и тыла – наша сила. В этом твердо убежден житель Алдана, руководитель Алданского волонтерского центра «За нас» Сергей Кокорин. Недавно он вернулся из зоны спецоперации. В составе группы, в которую также вошли добровольцы волонтерского движения «Зов Севера», Сергей побывал в областях, где сейчас выполняют задачи спецоперации земляки-алданцы. Спасибо большое всем волонтерским движениям, которые нам помогают. Без вас наша победа была бы намного медленнее. С вами мы победим. Вот так происходила одна из встреч волонтеров с военнослужащими. Якутяне побывали в разных областях. В целом поездка заняла неделю. Землякам Сергей передал гуманитарные грузы. Атмосфера встреч и переживаемые бойцами эмоции, по словам руководителя центра, оказались непередаваемыми. Это вообще не передать словами, как они вот это восприняли. Не мой приезд, а именно когда вот приходишь, приводишь им помимо гуманитарки, там, медицины, сетей. Вот просто боец получает из наших рук детскую поделочку, письмо, и он начинает мыслить, у него улыбка на лице, хотя это прожженный ветеран, уже столько воевавший. Он как бы оттаивает и понимает, за что он здесь находится, за что он тут воюет. Волонтерский центр «За нас» оказывает помощь военнослужащим с самого начала спецоперации. Добровольцы плетут маскировочные сети, изготавливают одежду, собирают медикаменты, продукты и инвентарь. Лично же с бойцами в зоне СВО Сергей встретился впервые. Выезд за ленточку стал возможен благодаря депутату районного совета Андрею Пурдышову. Никогда в жизни я столько не думала о своем муже, как в его отсутствии, постоянно. И по его приезду Андрею Пурдышеву даже сказала огромное спасибо тебе за мужа, потому что и помог ему мечту его осуществить, и помогал на расстоянии через телефон. В период отсутствия руководителя процесс в волонтерском центре не останавливался. Мастерицы продолжали изготавливать экипировку и отправляли посылки с гуманитарной помощью. Так, дополнительную партию груза Сергей получил, прибыв на место. На себе я убедился, что такое единство тыла и фронта. То есть пока я там развозил партию, собранную нами на фронте, в этот момент Геннадьевна моя вместе с нашими ветеранами, девчатами успела за эту неделю еще одну партию мне вдогонку туда отправить. Это вот как раз и есть показатель единства тыла и фронта. В ближайшие дни в зону спецоперации будет отправлена еще одна партия гуманитарного груза. По словам бойцов, помощь, которая позволяет поддерживать им ресурсы и выполнять боевые задачи, имеет огромное значение. И по-настоящему бесценны вещи и изделия, несущие в себе тепло и заботу рук тех, кто ждет дома. Процесс не останавливается. Я предлагаю всем строй свое, вот этот принцип, не мешай другому, а жить сотрудничая. Сотрудничать со своими, с людьми, которые понимают тебя, слышат и с единомышленниками, одним словом. Вот это самое главное – сотрудничество. Поддержка, оказываемая бойцами совместными усилиями, становится максимально эффективной. С волонтерским центром «За нас» взаимодействуют многие трудовые коллективы, общественные организации и граждане. С Алданским волонтерским центром «За нас» тесно сотрудничает коллектив детского сада «Снежинка». После обеда в группах стихли звонкие голоса и веселый смех. Наступило время сончаса. Пока ребятишки отдыхают, педагоги работают. Они продолжают изготавливать маскировочную сеть. Процесс идет слаженно, и сегодня мастерицы планируют завершить еще одно полотно. Нет, не сложно. Просто было сначала страшно, что где-то ошибемся, что подведем, да. Но на самом деле нет. Это не сложно, это интересно даже. И особенно, когда ты плетешь и понимаешь, что это приносит большую пользу. Это очень тоже дорогого стоит. Мастерская по изготовлению маскировочных сетей в стенах садика образовалась чуть более года назад. Материалы для военной экипировки коллективу «Снежинки» поставляются из волонтерского центра. Быстро мастерицы освоили и технику плетения. Мастер-класс для них провела заместитель руководителя центра Елена Кокорина. Они уже являются нашим филиалом, и мы очень довольны их работой. С первого мастер-класса девчонки очень хорошо поняли всю технологию
И они в первый же день, прямо на моих глазах, сплели сразу целую сеть. Это было, конечно, феноменально. Работаем мы уже больше года. Освоили плетение сетей очень быстро. Плетет весь коллектив практически в свободное от работы время, в сон-час, когда не заняты работой с детьми, поднимаются и плетут сети. Поддержать бойцов и поблагодарить их за отвагу и самоотверженность вместе с педагогами стремятся и дети. На занятиях ребятишки пишут солдатам письма и мастерят поделки. Скоро адресатам будут вновь отправлены теплые весточки. Стоит отметить, что родители дошколят также активно присоединяются к благотворительным акциям. Это последние чебурашки, созданные мамами и бабушками. Да, у нас принимают все активное участие, и дети, и родители, и педагоги, за что им большое спасибо и благодарность. Также нас всегда поддерживает благотворительная организация «Зов Севера», за что им тоже отдельное спасибо. Мы стараемся, работаем. Коллективы многих организаций и предприятий поддерживают с бойцами, которые находятся в зоне СВО, постоянную связь. Сотрудники Алданской ЦРБ наряду с отправкой грузов в части и в госпитали оказывают адресную помощь землякам-военнослужащим. В сборе средств принимает участие весь персонал. Кроме того, медработники регулярно проводят благотворительные акции. Недавно в зале Дома культуры прошла ярмарка с пользой для здоровья. Инициатива проведения праздника принадлежала руководству больницы и профсоюзу. А в организационные хлопоты с энтузиазмом погрузился весь коллектив. Ярмарка организована прежде всего для чего? Для того, чтобы все вырученные средства направили на помощь нашим бойцам, которые находятся на СВО. Мы оказываем помощь нашим бойцам на регулярной основе, постоянно отправляем лекарства, расходники, перевязочный материал. Налево и направо лавки с товаром, да возле каждой веселье даром. Осенняя ярмарка стала богатой и щедрой. Солений до варенья, пряников до пирогов здесь мог отведать, как говорится, и стар, и млад. И, конечно, хозяюшки охотно делились рецептами. Это тыква и шоколад сверху. Тыква с желе. Очень вкусно, полезно. Тыква вообще полезный продукт. У нее много очень минералов. Тут, то есть она немножко отваренная, добавлено желе, взбито. Коллектив Алданской ЦРБ принял участие в ярмарке массово. К медработникам Алдана присоединились коллеги из Тамота и Нижнего Куранаха. Коллективы отделений, поликлиник и диспансеров, с удовольствием представляя на суд честного народа свои труды, мастерство и фантазию, подошли к организации очень креативно. Лавки с товаром радовали не только изобилием, но и ценами. Ярмарка проходит отлично. Вообще хорошо, что организовали эту ярмарку, потому что очень много, оказывается, у нас в больнице рукодельниц, которые, смотрите, какие столы все ломятся, да. Приходят люди, покупают все. Я считаю, что это вообще шикарно, надо повторять такие ярмарки. Чего только не было на столах и стеллажах. Вещь по душе, да яство по вкусу находил даже самый взыскательный купец. С пустыми руками не ушел никто. Есть на что посмотреть, все интересно, все много, все вкусно. Вот покупаю, буду угощать всех. На гуляние гости могли не только полакомиться разнообразными яствами, но также пройти обследование. Выездная диспансеризация проводилась в мобильном центре здоровья. Профилактические осмотры населения составили еще одну цель проведения ярмарки. Комплексная аппаратно-программная диагностика позволяет выявить как уже имеющиеся заболевания, так и предрасположенность к ним. Это определение факторов риска развития хронических заболеваний, работа с тем населением, которое имеет факторы риска, такие как курение, малоподвижный образ жизни, ожирение, избыточный вес. В мобильном центре также проводилась вакцинация против гриппа. К слову, от возможности позаботиться о здоровье алданцы не отказывались. Гуляния бесспорно удались. Участники и гости убеждены, что такие ярмарки станут традиционными. Даже не ожидали, что так вот пройдет очень эмоционально и с таким позитивом, и с такой массой продукции. Мы очень довольны. Оказывается, наши медики, мало того, что успевают сутками работать, еще и готовить все. Всемерно поддерживая бойцов, которые противостоят врагу сейчас, современники чтят память тех, кто отдал за безопасность и благополучие россиян собственную жизнь.
С начала специальной военной операции в зону боевых действий были призваны 37 бывших воспитанников Алданского центра помощи детям-сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей. В настоящее время 2 ребят значатся пропавшими без вести, а 6 парней никогда не вернутся домой. Конечно, мы ежедневно говорим об этом, потому что это актуально сегодня. Наши дети, более 37 человек, воспитанников, ушли на СВО, и мы говорим об этом постоянно, потому что проводим мероприятия, и торжественные мероприятия, и встречи с детьми, которые пришли на отпуск или же после ранения. Альбина Васютина работает в Центре помощи детям-сиротам без малого 60 лет. Она хорошо помнит всех ребят, отправившихся в зону СВО. Сегодняшним школьникам об их старших товарищах Альбина Алексеевна рассказывает часто. Обычно беседы проходят в музее центра, где героям посвящен отдельный зал. Дети очень сопереживают и принимают это близко к сердцу, потому что мы говорим, что это наши братья, потому что они воспитывались здесь, и вы сейчас воспитываете здесь. Поэтому они как бы ваши братья и ушли вот там, защищают сейчас нас. И вот буквально вчера маленький мальчик подметает аллею метлой и говорит: они меня сейчас видят и говорят: спасибо, что ты мне подмел дорожку. В память о воспитанниках, которые погибли при выполнении боевых задач спецоперации на территории Алданского центра помощи детям-сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей, была установлена мемориальная табличка. Их героические подвиги, совершенные во имя Родины, неизмеримы, а беззаветная самоотверженность – достойный пример для юных поколений. На торжественной церемонии открытия мемориальной таблички речи выступавших были пронизаны болью и гордостью. Мы с вами открываем еще одну страницу истории нашего учреждения. То есть для нас это сегодня памятный день. На церемонии открытия мемориальной таблички присутствовали представители администрации района и управления социальной защиты. Дань уважения бойцам воздали школьники, юнармейцы и члены отрядов движения первых вместе с командирами. Духовно-нравственный проект, имеющий неоценимое значение в воспитании подрастающего поколения, разработали и реализовали педагоги центра. В будущем, по задумке воспитателей, неподалеку от игровой площадки появится аллея, посвященная выпускникам детского дома. Я думаю, что это войдет в историю, то есть это хорошо. Вот это сегодня, то есть как бы, для детей, прежде всего, нашего учреждения, то есть как бы в целях патриотического воспитания. Вот. Ну, я думаю, в целом, вот, как бы для города. Сегодня особенно важно понимать силу народа в его неделимости. Залог благополучия современников и потомков в любви и верности отчизне, в готовности объединяться во благо России. За сохранение исторической памяти и за будущее Отечества ответственен каждый из нас.